Одним словом, страх. И я так думаю, что, конечно, там очень многие изгорели в этих танках, живьем люди погорели. Когда была оккупация, это больше месяца она была у нас, мы, конечно, практически, ну вообще никуда не входили, даже к соседям. Когда мимо ехали танки, мы прятались, мы приседали, чтобы они нас, не дай Боже, не увидели. Самое главное, что мы живы. Приходили 10 человек, но вы знаете, попались, многим попались, говорят, что плохие, но нам дети попались, которым от 20 до 30 лет Бомбежки, стуки, это все смешалось. А дочка говорит, по-моему, там стучат. И когда мы уже побежали к дверям, я уже слышу, что они начали, начали окно выбивать. И я кричу, ребята, ребята. Не бейте ничего. Я сейчас вам открою. Они сразу говорят, мы ищем оружие и молодых людей. Но они что мне еще сказали? Что украинцы с нами? не воюют, это воюют американские переодетые и думают. националисты, какие американцы. Они говорят, мы нашли вещи американские, они переоделись в гражданское и прячутся в домах. Ну что мне спорить? Они все с автоматами, ну что мне с ними спорить? Было очень страшно, очень страшно. Здесь у меня знакомая живет, у нее двое детей один из детей церебральный паралич. И они с перепугу, вот я даже не знаю, где-то у них елка здесь росла. Я не могу их дом найти сейчас. Короче, началась вот эта бомбежка такая, они в подвал. А подвал был в доме. И получилось, что их не дом где-то здесь вообще его нету. Он сложился на них. И соседи, которые еще остались, они их вытащили оттуда с этих обломков. Слава богу, они живы. Где они сейчас? Что с ними? я не знаю. Но это как раз произошло вот во время вот этого, вот этого месива. Слава Богу, мой дом не зацепила, осколками чуть-чуть видно крышу побила. Слава богу, мы живы, мы втроем были, я, дочь и муж. Это все можно отстроить, конечно. Люди отстроятся, но самое главное это жизнь, правда, человеческая жизнь, которую ни на что не променяешь, ни за что не купишь, ни за какие деньги не купишь. Да, это страшно, это очень страшно, вы знаете, это такой страх, что даже смотришь на эту машину, и боишься ее, хотя она сгоревшая уже, но ее боишься ужасно, ужасно, ужасно. Вот такая вот мясорубка получилась. Будем надеяться, что все будет хорошо.